Здравствуйте, мои дорогие! Сегодня с вами снова я, Мария, Струна Тарот. Давайте с вами расклад на такую тему. Ваш род гудит от негодования. Что, собственно говоря, происходит? Три варианта КРЭКС, ПЭКС, ФЭКС. Давайте с вами посмотрим. За какие-то игры, здесь какие-то игры происходят, знаете. Ваш род хочет справедливости, мне говорит Оракул, да? Вот здесь. Да, видите, какую-то ситуацию хочет закрыть ваш род. Да, может быть, остановить какую-то борьбу таким образом. Давайте посмотрим. Тайна в доме есть. Закрытая тайна в доме. Закрытая тайна в доме. Вот смотрите. Магия из-под одной крыши. Вот от чего род гудит от негодования. То есть здесь кто-то может использовать против вас колдовство, тот, кто с вами находится под одной крышей. Это не обязательно дом, рабочее пространство и так далее и тому подобное. Да, магия под одной крышей, видите, закрывает вас с помощью магии под одной крышей. Под одной крышей. Закрывают. Роду не нравится, что здесь, если мы будем говорить, род гудит от негодования, я бы больше сказала, что здесь 99%, 1% для тех, кого эта работа коснется, а других все-таки здесь какое-то кровное родство. Видите? И здесь закрывают сердце, хотят повлиять на сердце, на сердечную чакру. Зачем? Чтобы вы не могли преодолеть какое-то отчуждение. Именно отчуждение, видите? Здесь кто-то закрывает какую-то справедливость. Кто-то между вами встал, да, с помощью магии, и встал между тем человеком, которому должна прийти обратка. Чтобы не заикарился этот человек где-то опять, да, в оковах. Понимаете? Здесь кто-то стоит. Вот от чего род гудит от негодования. То есть, например, я не знаю, может быть, у вас внутрисемейная какая-то конкурентная борьба была, да, между кем-то и кем-то, и кто-то из старших встал на неправую сторону, да, защищает кого-то грудью. Здесь об этом речь идет. Вот здесь от этого род негодует, потому что такого не было, так не договаривались. Угу. Да, вот он, ваш род вышел, видите? Да. То есть, посмотрите, они вам помогают освободиться здесь. Да, освободиться. Именно ваш род помогает вам освободиться. Да, но здесь есть... Здесь очень интересно. Здесь есть черная кошка, тайна, которая тратится. Именно тратится, чтобы вымести, так и вам отзеркалить назад. Вот от чего род гудит от негодования. То есть, понимаете, может быть, еще такая ситуация складывается не так, как вы с-под одной крыши, вот правда работа, а как к вам в дом. Вот почему от негодования гудит. Да, то есть, обратите внимание, вы здесь с какой-то колдушкой боретесь, а она что делает? Отзеркаливает на ваш дом стабильно, да, то есть негатив. Здесь бы я вам посоветовала тогда, смотрите, себя закрыть, свое имущество. Как легко закрыть имущество, которое вам принадлежит, или вашу недвижимость, рабочее место. Закрываете, защищаете свой ресурс. Недвижимость, которая оформлена, допустим, на вас там, или она принадлежит вам, я так скажу, ваше рабочее место, да, ваше рабочее кресло, вот на котором вы сидите, это все ваши ресурсы. Тогда нужно защищать свой ресурс. Она пытается отзеркалить вам и тратится на это, и тогда загрязняется ваш финансовый поток. Вот что, вы императрица здесь, видите? И вам, вот смотрите, и договора потом, да, и вам тяжело потом это очищать. Вот здесь что, оказывается, ударяет по финансовому потоку. Вы здесь императрица. Вот вы и получили информацию. Вот смотрите, вы чиститесь, да, но эта хитрая лисица пытается опять снова, видите,
Вы уже помудрили, что у вас стояли раньше крадники, видите, вы здесь чищали, вы здесь освобождались от магических атак, чтобы почистить свой финансовый канал. То есть здесь что делают, посмотрите, на ваш дом отправляют бумеранги. И тогда начинает проседать ваш финансовый канал. Здесь оказывается вот в чем дело, да, понимаете? Финансовый канал. И вот здесь ваш род передает эту информацию сейчас, чтобы вы здесь пробудились, помудрели, так? Вот смотрите, во вчерашнем видео я вам говорила, защищайте домового, защищайте фамильяра, защитите тотемное животное свое. Посмотрите вчерашнее видео у меня на YouTube-канале. И здесь вам важно сейчас, вот род вам передает, да, что вы императрица, но не нужно находиться вот здесь в пассивности, здесь вам нужно защитить свой дом. Она думает, что вы здесь таким образом не сможете что-то побороть. То есть, видите, получается, она отзеркаливает, как бы хочет. Посмотрите, она не просто ставит зеркальные защиты, а таким образом, чтобы защита это рикошетила в ваше пространство. Понимаете? Защита рикошетила в ваше пространство. Вот от чего ваш род здесь негодует и возмущается, да, то есть, ну, вам повезло, потому что здесь за вас заступается род, видят, что это несправедливо. Давайте будем смотреть. Вот она ставила кратники, видите, змеей обвила вашу родовую ветвь, сидела на вас. Да, здесь, видите, закрывала вам пути дороги. Так она вот здесь не одна. Удачу они потеряли в шабаше, вот они действовали, видите, сообща удачу. Как госпожа она перевернулась, и вот поэтому она сейчас ищет ключ. То есть какой ключ? У нее сейчас вот здесь по умеренности выходит сила ее, да, то есть она больше не обладает такой силой, видите, совсем бороться не может, находится сейчас в тупике, но ищет она, ищет продвижение, то есть хочет отзеркаливать. Хорошо, ладно. Вот суть ее тайны вы сейчас поняли, видите, она здесь открывает себе пути дороги. Раньше держала вас в треугольнике. Вот, а вы вышли здесь из повиновения, богиня Ирида говорит. Видите, очистились, вот очистились от всех кратников, здесь не один человек. Убрали препятствия с работы. Вот смотрите, вы убрали препятствие, человек здесь решил вас проклясть, сделать проклятие, видно, чтобы удобнее было тянуть ваши ресурсы. Вы это сняли, она решила поставить зеркалку, да, здесь. Видите, чтобы развести здесь, да, снимала, то есть здесь как бы делала проклятие, чтобы защиту с вас снять, да. Ну, чтобы, видите, у вас в семье было пусто, вот она проклинала, чтобы в семье у вас не было стабильности. То есть здесь, ну, хочется вам сказать, вы освободились от этого проклятия, оно больше не властно над вами, над вашей семьей. Теперь что она пытается сделать? Смотрите, освободиться по дьяволу, то есть это как? Знаете, потешить себя знанием о том, что ваши чистки отзеркаливаются вам обратно. Вот она сейчас к этому подбирает ключ. Так что перед тем, как вы, вот смотрите, если вы еще находитесь в процессе чистки, давайте я вам скажу, я уже неоднократно говорила, что вы сначала делаете. Вам сначала надо, вот здесь, коль такое дело идет, да, если так, то вам нужно не просто разорвать бинарную связь, а важно все, что зеркального есть, снять, чтобы зеркал вообще в вашем пространстве не было. Понимаете? А потом только зеркалить врагу. Ну, делать чистку, тогда высшие силы сами знают, куда это полетит. Да? Здесь какое-то непростое, вы знаете, непростое зеркало. Понимаете, здесь непростое зеркало. Здесь нельзя сказать, как привыкли преподносить зеркальные защиты. Это будет неправильно в корне. Я не говорю, что эти защиты не такие, да, но зеркало всегда это портал. И здесь она открывает портал, чтобы вам вернуть, да. То есть смотрите, что она делает. Я вам скажу, как здесь снять быстро.
вот это. То есть то, что летит в ее сторону, здесь она добавила на уровне жезлов под луной, на полнолуние. Она представила, значит, ваш дом, там, где вы живете, и что ее обходит это и ударяет как-то вам по дому, да, то есть тот откат или тот бумеранг, который она должна поймать, вот то здесь она применила нечто похожее на теурги. Если бы это была она теургом, то вы бы не смогли это убрать. И род бы это не увидел, потому что здесь было бы по-другому. Здесь есть отпечаток и след. Вот по этому следу мы сейчас вышли, да? По этому нюху сейчас. Нашел ее оракул. Вот сразу вам говорю, здесь вам просто знаете, что нужно сделать? Вот здесь было бы очень хорошо разорвать бинарную связь между ее воображением или ее в работе, когда она погружена в работе, вы точно так можете отзеркалить. Вот просто разрушив вот эту бинарную связь. Можете отсекать связи, да, вот, то есть она же, смотрите, что она сделала. Она здесь нарисовала такую траекторию, что если вы что-то ей отправили, это может заморочиться вокруг вашего дома. Так вам просто надо вытереть эту траекторию здесь. Вот хитрая лисица, видите? Да, вот она здесь убрала, то есть она поменяла движение у бумеранга, чтобы выйти из умеренности, видите, прийти в стабильность свою. Да, чтобы с вами побороться. Тут здесь вы видите, выйти из тупика. Но сейчас она хандрит, она не знает, что у нее получилось, и ждет, кстати, вот полнолуние, да? Жалящая энергия Скорпиона, то здесь очень просто. Здесь все очень просто. На самом деле здесь такая, знаете, какая идет магия? Здесь такая, не то чтобы псевдомаг вот это, да? И не использует НЛП, но здесь используют такие легкие техники, я бы сказала, может быть, визуализация, а вот привязка могла быть сделана здесь к вашему дому, или вот эта бинарная связь, которую она создала, понимаете, чтобы здесь рикошетило по вашему дому. Вам просто надо разорвать бинарную связь. Разрыв бинарной связи на YouTube-канале есть. Абсолютно бесплатно для всех есть на YouTube-канале. Кто желает, можете посмотреть видео на платформе Boosty Patreon «Разрыв бинарной связи. Защита от них». Ссылка на Boosty и Patreon в шапке профиля и под каждым видео. Здесь обратите внимание, вам нужно просто связь, разорвать вот эту связь между колдушкой и вашим домом. И все на этом. То есть она делала работы практически магически, что-то брала, что-то связывала, путала, окутывала, вот так хочется сказать. И от этого ваш род негодует. Посмотрите, какая. Да? Но она желает, она знает, что вы в полнолуние, может быть, приготовились сделать чистку и поставила такую работу здесь. Я правильно? Да, вот ее лабиринт. Вот мы и вычислили, видите? Вот ее лабиринт, вот ее игра вышла наружу. Потому что больше проклятие не работает. Она тут закрывала вам дороги через погост. Здесь отвернулась удача от шабаша, от группы, в которой она была. Здесь такой момент. Так что здесь просто защищаете себя. На YouTube-канале можете найти видео, на платформе Boosty Patreon. Просто на полнолуние будьте внимательны. Никаких лишних движений, никакого нерва у вас быть не должно. Вам просто нужно защитить себя. Здесь меня смотрит императрица. Что еще у вас скажет оракул? Давайте посмотрим. Что еще скажет у вас? Ну, сажала она вас в треугольнике, это понятно. То есть, если здесь, давайте так сразу... Да, не хочу никого обидеть, но если вдруг вы были в треугольнике, то она ваша соперница здесь. Да, вот здесь. Вот здесь может быть ваша соперница из треугольника. Такой момент. Вот она устраивала маскарад здесь, что у нее есть какие-то природные силы или природные возможности. На самом деле у нее нет ни того, ни другого. Она давно это потеряла. Она давно это потеряла. Здесь, кстати, могут быть потери по женским заболеваниям, потому что мы видим, что нету детей, да. Здесь такой момент. Да, у нее закрыты пути дороги к тому, что она потеряла, к силе.
Выкашивала она вашу свободу, вы не могли освободиться от нее. То есть она долго к вам присосалась, долгое время, длительно присасывалась к вам. Длительно присасывалась к вам. Видите, черная кошка измучила ваше сердце. Здесь для большинства может быть ваша соперница, поэтому на полнолуние будет справедливость. Ничего не будет так, как она хочет, потому что здесь вы уже поняли, как вам надо себя защитить. Да, то есть нужно снимать до полнолуния, выставляйте защиту на свои дома, разрывайте бинарные связи. Здесь все просто. Даже если она работала через наузы, вообще вам не надо думать, через что она работала. Почему? Я скажу. Вам важно понять, что она делала. Допустим, закрывала вам пути дороги. Ну, как вот здесь, да, перенаправила бумеранг. Что она еще делала? Тогда вы сможете себя правильно защитить и двигаться вперед. Это и должна быть ваша цель. Научиться защищать себя от магических нападений, научиться жить в соответствии с тем, что хочет Творец от вас, чтобы быть продуктивными для себя, для своей семьи и в своей жизни, чтобы оставаться победителями. Здесь такой момент, и такой был первый вариант. Второй вариант. Так, род негодует. Ну, смотрите, в работе какой-то подарок, обнуление делают на вашу работу, на ваш труд. Препятствия, которые вы не сможете преодолеть. И это не связано со студой, с таким, чтобы у вас не было ключа, и вы не смогли отправить бумеранг. Да, смотрите, вычистить как-то... Ну, давайте посмотрим. Хорошо, ваш труд, что хотят сделать здесь, я не поняла. Что хотят здесь сделать? Госпожа, у которой закатилось солнце, да, здесь. Госпожа, которая находится с вами на расстоянии. Женщина находится с вами на расстоянии. Сейчас она в таких нехороших эмоциях, да, и вот здесь она хочет закольцевать. Какая-то идея ей пришла в голову здесь. Посмотрите, идея пришла в голову. Да, идея пришла в голову. Да, стабильности нет, она сейчас закрыта. У нее перекрыты возможности, она перекрыта энергетически. Не может вами подпитываться, да? И вот здесь она страдает. В прямом смысле. То есть у нее могут быть какие-то заболевания. Энергетически подпитываться вами не может. Но обнулить какую-то вашу чистоту в работе, то подарок сделать, изгваздать вашу репутацию. По-моему, здесь так, да? Давайте посмотрим. Так ли это? Здесь кто-то попытается испортить, наверное, вашу репутацию. Ну, давайте посмотрим. Так ли это? Испортить вашу репутацию? Нет. Нет. Она хочет поставить крест на ваших возможностях. Вас видят воительницы на ваших продвижениях. Знание, как-то так, хочется сказать, со свистом снять с вас корону, обесценить вас и закрыть к чему-то доступ вам. Да, но если бы, например, шла речь о работе, то я бы сказала так, что здесь, например, у вас есть тот враг, который, допустим, хочет не просто, чтобы вас уволили, допустим, а чтобы вас выгнали по какой-то статье, подставить вас. А вот здесь, если, например, вы работаете сами на себя, допустим, вы таролог, еще кто-то, то есть здесь может быть психолог, то здесь, конечно, по-другому. Здесь как-то хотят, чтобы вы закрыли для себя что-то, да, прекратили что-то делать. Но делайте, здесь, смотрите, магия на ваш дом. Здесь какой-то маскарад, хитрость какая-то идет. Хитрость какая-то идет. Но смотрите, чтобы вы потеряли какие-то... Вот зачем на дом делается, чтобы вы потеряли какие-то возможности здесь, в доме. Потеряли какие-то возможности в доме, в теле. Где потеряли? Потому что, ну, тело. Давайте посмотрим сейчас. Где потеряли вы свои возможности? Что они делают? Почему ваш род? Вот вы здесь освободились от прошлого, видите, выкосили все эти душевные терзания. Вы здесь по справедливости боролись здесь, поснимали замки и впоследствии отправили бумеранг.
После чего у этой госпожи началось падение. И сейчас она что-то делает, соответственно, близко где-то вот к вашему дому, да, здесь. Давайте уточним, что она хочет от вас поконкретней. Пусть нам скажет. То есть она здесь уже получила бумеранг, видите, но чтобы вы от чего-то не очистились, привязать к вам что-то хочет. Привязать к вам что-то. Чтобы вы находились в тупиках. И вот род помогает здесь вам это очищать, видите? То есть здесь что-то делают такое, и может быть для кого-то магия, для кого-то может быть не магия. Смотрите, связать вас с чем-то, чтобы вы оказались в какой-то безвыходной ситуации здесь. Жадная очень. Но здесь она готова потратиться, я вам хочу сказать. Она готова потратиться. Готова потратиться. Вот готова потратиться, чтобы снять с вашей защиты, вас обнулить здесь, да? Обнулить. Чтобы посадить в зависимость, но все-таки хотела я избежать этого слова, но посмотрите, ваш финансовый поток, ваш финансовый канал, чтобы вы здесь не могли освободиться. Ну, то, чтобы вам туго было, материально, чтобы у вас были большие сложности. Здесь такой момент. Вот, создать вам препятствие. Да, создать вам препятствие. Создать вам препятствие. Здесь она может через третье лицо, но подарок пока. Вот смотрите, здесь через третье лицо попробует передать вам подарок, закрыть вас как на вот как нищету, на нищету, да? Это не крадник, то есть она сейчас не нуждается больше в ваших ресурсах, в ваших энергиях. То есть человек хочет хотя бы вам здесь досадить, чтобы у вас было пусто. Да, чтобы у вас было пусто. Привязать, такое впечатление, что привязать к вас, видите, к бедности, чтобы вы не очистились, развилку вам сделать. Вам нужно знать эту информацию. Вам нужно знать эту информацию. И поэтому здесь есть ложное какое-то, знаете, ложный какой-то вброс, ложное предложение. Предложение, которое будет неправдой. И оно связано с дорогами. То есть здесь неправда, да. Здесь дьявольский сговор, вот этот хитрый лисица, чтобы вас заякорить, закольцевать, видите? То есть здесь раскинули сети они. Раскинули сети, чтобы вы обессилели. Здесь вам надо преодолеть это. Информация придет откуда-то издалека. Вот здесь они хотят, да, какую-то информацию передать, которая то ли вас, как они считают, остановит. Здесь такая информация, она как мираж, посмотрите. Какая-то неправда здесь, да, видите, связанная с дорогами. Связанная с дорогами. Связанные с дорогами, чтобы вы не смогли, посмотрите, здесь остыть по чувствам. Вот информацию получите издалека, чтобы информация, как вам сказать, подогрела ваши чувства. Ну, когда бы вы бы стали в растрепанных чувствах, чтобы вы не успели подобрать ключ.
Понятно? Чтобы вы не успели подобрать ключ. В такой ситуации вы скажете, нам что, теперь вообще не эмоционировать? Ну, например, вы получите какую-то действительно информацию, потом, может быть, узнаете, что не все так страшно, но сначала сэмоционируйте. Эмоционируйте на здоровье, просто обращайте на то заранее, каковы ваши защиты. Проверяйте ваши защиты. Вот второй вариант я бы так посоветовала. Проверяйте ваши защиты. То есть здесь, вот смотрите, женщина, которая прилетел бумеранг. И она раньше ставила крадники на вас, поэтому вы здесь стали делать чистки. Да? А теперь она хочет закрыть, сделать вам что-то на нищету. Так, чтобы вы не освободились от этого. Она не хочет больше ставить крадники. То есть она здесь хочет просто сказать, все равно будет так, как я скажу. Но то есть здесь с головой вот не дружит человек, понимаете? Человек не дружит с головой. Но она хочет сделать так, чтобы с вами никогда не был связан рог изобилия. Видите, закольцевать вас где? Без достатка, в нищете. Чтобы вы не встали, не освободились от этого якоря. Да, чтобы на вашем пути были неудачи, которые вы бы не смогли заикарить. Уж не знаю, как она собирается это делать, но здесь говорят, вот возьмите инициативу в свои руки. Что значит инициативу в свои руки? Не бежать и кричать, ого, что происходит, а выстроить защиты. Насколько вам помогут защиты? Защищайте себя, во сне защищайте себя. Вот. Защищайте, на ютубе много видео, и остановка, блокировка врагов, пресечение воздействия, и возврат удачи для вас, и разрыв бинарной связи для вас, и описание внешности ваших врагов тоже на YouTube-канале есть. Дальше пойдем. На платформе Boosty Patreon есть видео даже по защите и во сне, да, можете переходить, смотреть. То есть видео, как создать талисман, держа в руках только колоду Таро, на YouTube-платформе есть. Добро пожаловать на платформу Boosty, на платформу Patreon. Ссылка на главной странице в шапке профиля. По-моему, там оговорилась. Да, на платформе Boosty хотела сказать. Хорошо. Так, да, вот здесь она будет снимать защиту, видите, с вас. Будет снимать защиту. Да, обнулить вашу наполненность. Обнулить вашу наполненность. Именно, будет работать. Закрыть ваши пути дороги. Но это ее попытка. То есть я вам хочу сказать, вы же не можете человека остановить от какого-то, например, безумия, которое у него есть в голове. Но вы можете так выстроить свою жизнь, чтобы безумие этого человека не коснулось вас. Я вот что вам хочу сказать, да? Поэтому здесь просто защитите себя и двигайтесь вперед. Соответственно, очень спокойно двигайтесь вперед. Здесь такой момент, да? И тогда вот смотрите, она не сможет по работе с вами взаимодействовать и присесть на вас по страшному суду тоже не сможет. То есть здесь я правильно сказала, выберите технику защиты, которая вам больше подходит. Защитите себя. Можете защищать себя с помощью псалмов. Как защитить себя с помощью псалмов есть на YouTube-канале. Во вкладке «Сообщество» можете найти информацию. Можете поставить защиту в той традиции, в которой вы работаете. Поставьте защиту на ночь и спокойно живите, спокойно двигайтесь вперед. Перед полнолунием тоже можете поставить защиту, если вам от этого будет спокойней, если вы работаете в этих традициях. Вот и все, посмотрите, да? И тогда ее действия не будут иметь продолжения, и она не сможет вам причинить вреда. Да, вот здесь, не сможет вам причинить вреда. Давайте посмотрим, да, взаимодействие вот ее, чтобы к вам привязаться. Видите, здесь по дьяволу привязаться. Она будет сильно стараться, конечно. Может сильно стараться, но здесь... Но ее работы, они будут разрушены. Вот смотрите, она не сможет. Она не сможет. Она не сможет
Обнулить. Здесь обнулена будет работа, не сможет подавить вас, не будет сила, не будет иметь, слово не будет иметь силу, потому что будет девятка мечей. То есть вас показывает воином, проставьте защиту. Второй вариант. Вот от чего негодуют духи рода. То есть человек вроде бы, ему, смотрите, бумеранг прилетел, да, за его же грязное дело. И этот же человек теперь решается на такой поступок, да, что, мол, хоть как угодно, но здесь, и чтобы вам пусто было, как в том анекдоте. Поэтому просто выставляйте защиту и двигайтесь вперед, пусть ваш род будет вам в помощь, он вас предупредил, поэтому просто двигайтесь вперед. Такой был второй вариант. Мы с вами переходим к третьему варианту. Что здесь происходит? Шансы. Здесь на шансы ваши конкретно. Вот чтобы у вас не было шансов. Закрывают шансы. Как бы так, я скажу так, отводят как будто вашу удачу в сторону здесь, так? Отводят вашу удачу в сторону здесь. Вот эта хитрая лисица отводит вашу удачу в стороны. Кем вас видит оракул? Человеком силы здесь. Человеком силы. Я правильно сказала. Смотрите, она отводит вашу удачу. То есть здесь человек уже не может. Она понимает, что вы человек силы. И если вы делаете чистки, ей прилетает бумеранг. Вот он ударяет по семье, она не может бороться с вами. Да? И она решила что сделать? Отвести от вас вашу удачу. Здесь такой момент, например, прикрыть ваш путь, да? Какой путь? Например, чтобы, ну, вам, допустим, вы скажете, ой, не нужно мне делать чистки, не нужно этого ничего, все, хватит там. А здесь вам надо еще либо чистку сделать, ну, то есть уводят вас оттуда, там, где ваша сила. Понятно? Да, вот, видите? И она заикарить это хочет, чтобы вы не преодолели. То есть здесь забирает ваши возможности какие-то. Да, здесь забирает ваши возможности. Но вы оказались, видите, вы не оказались легкой добычей. Вымели ее договора. Здесь она вам и остуду делала, она вас обнуляла. После того, как вы почистились, она здесь потеряла защиты, у нее получился пробой в финансовом канале, да, и она здесь, видите, получилась зажата, закрыта, она осталась в потерях. Здесь две крысы, которые присасывались к вам, делали крадники, закрывали здесь вашу удачу, закрывали ваш путь. Да, здесь рассорочные программы были, и они что-то делали на вашу семью. Вот смотрите, обратите внимание, что происходило у вас внутри семьи особенно. Потому что здесь сразу показало, что и бумеранг вернулся по семье. Да, она не одна, у нее есть какой-то помощник. Или помощница. Вот они вдвоем это делают. И здесь хочется сказать вам, что эта хитрая лисица, очень жадная, да? Видите, когда вы как можете определять, когда крадник здесь, а у вас траты начинаются? У вас какие-то бесконечные траты. Может быть, вы не можете собрать в этот момент или отложить, как-то накопить. То есть у вас как-то траты начинаются на пустом месте. Понимаете? На пустом месте. Поэтому здесь вам что важно? Видите, она хочет таким образом здесь забрать ваши шансы, хочет от себя сделать такое возмездие, одеть вам оковы, чтобы вы остались без сил или без шансов. Понятно, да? За то, что вы ответили бумерангом. Но здесь я уже говорю, здесь, да, она не может освободиться от этой тяжести. То есть человек негодует на вас. Но это его же проблема, это не ваша уже беда. Это вообще его проблема. Никто не просил ставить крадники. И поэтому она решила у вас забрать ваши шансы. Вот почему негодует ваш род. Забрать, видите, закрыть.
пытается подобрать ключ к замку сейчас, чтобы посадить, навешать на ваши силы. Смотрите, замок, видите? Чтобы вы не могли здесь. Да, причем через мороки она это делает, а вы очищаетесь. Угу. Здесь шабаш ей не помогает, но она делает магию. Вот она работает с какой-то госпожой, трудится над этим. Да, чтобы вы здесь не могли счищать магию. Такой момент. Она обнуляет ваше взаимодействие с вашим родом, а вы здесь очистили, у вас все хорошо здесь. Вы освободили программы рода, почистили. Вот они, видите, делают суть, то, что они делают. То, что они делают. А вот они делают, вы снимаете. Здесь вам точку надо поставить, сколько можно здесь, да? То есть надо поставить точку. Поверьте мне, вот я вам хочу сказать, многие говорят, вот пошел бумеранг, а не остановится. Это неправда, точка не так ставится. Знаете, когда точка ставится? Когда враг садится в бездействие. Вот и все. Есть такое понимание. Да, об этом говорят многие писания, когда враг остановлен. Ну, допустим, остановлен против конкретного лица. Да, ну, допустим, вот смотрите, Крекс нападал на Пекса. И Пекс применил остановку. И вот этот Пекс применил остановку. И Крекс больше не может нападать. Просто в отношении него не может действовать. Он остановлен. Понимаете? Потому что если вот эти бумеранги, это игра всегда в долгую. Игра, да, вот она здесь хочет именно это сделать, да, закрыть ваши возможности, чтобы вы не могли продвигаться, видите, да, чтобы вы чистки не работали больше, ни для вас, ни для вашей семьи, да, здесь подвесить вашу как бы мудрость. А что будет делать? Работу будет делать по ритуальному проклятию, да, на то, что у вас изобильно здесь, то она и будет. Да, вот здесь, видите, что-то будет закладывать. Подарок она вам решила, подклад такой сделать. Ну, это ее проблемы. Это ее проблемы. На расстоянии она затеяла эти игры, будет работать. На расстоянии. Угу. Ну, вот посмотрите, прилетел бумеранг, и все равно ее стереотип, что вы легкая добыча. Это значит, она короновала саму себя. Думает, что только она такая ушлая, что только она может сделать там чистку или на кого-то посадить в бездействие. Здесь такой момент, да, вот так. Здесь такой момент. Вам надо защитить финансовый канал здесь. Однозначно, финансовый канал, вашу удачу надо защитить. Тогда вы уйдете от того, что они делают, от разрушения. Они на полнолуние будут делать. Ну, здесь такое полнолуние, знаете, они тоже же знают, что Луна будет находиться в знаке Скорпиона. Защищайте, тогда сердце не будет болеть. Да, вот здесь. Они думают, что вы не знаете. Вот оказывается, что вы не знаете. Да, решили корону себе назад вернуть. Корону. Ну, хотеть не вредно, так говорили, по-моему. Хотеть не вредно. Поставьте защиту себе здесь. Проставляйте защиты. Защиты поставьте на ваш финансовый поток и на ваши ресурсы. Усильте защиту. И здесь эта защита вам поможет. Защищайте. Защищайте. Защиту поставьте на себя, на финансовый поток и на ваши ресурсы. На себя защиту ставить обязательно. Защищайте себя. Да, тогда будет развилка у вас. Вы освободитесь, видите? От работы этой хитрой лисицы. Поставьте защиту на себя. То есть вы сами должны быть в доспехах, в защите.
на финансовый поток, на свои ресурсы. На YouTube-канале вы всегда можете найти остановку, блокировку врагов, пресечение воздействия, возврат удачи для вас. Вы всегда можете найти разрыв бинарной связи, описание внешности ваших врагов. Сейчас посмотрим, кто этот враг по третьему варианту, очень интересно. А также на платформе Boosty Patreon вы всегда можете найти новые видео и новые работы. Добро пожаловать на платформу Boosty Patreon. Ссылка на главной странице в шапке профиля. Защищайте себя, выстраивайте, приучите себя. Смотрите, полнолуние, допустим, 13 числа. Начинайте работать до, понимаете, до, чтобы потом не приходилось выковыривать какие-то деструктивные программы. Лучше поставить до здесь. Так, это кровница, но здесь какая-то, вот смотрите, знакомая, нет, конкурентка, нет, соперница. Вот здесь для кого-то кровница, для кого-то соперница, но когда я говорила соперница, я сказала через бывшего. То есть здесь либо соперница через бывшего, либо кровница. И вот они вот здесь и есть у вас игра в эту долгую. Здесь вам надо остановить. По-хорошему здесь надо остановить, поставить точку. Здесь такой момент. Ну что ж, такой был третий вариант. С вами была я, Мария.